Так, сегодня я купил чайник в Tesco. Kettle. Rapid Boil. 3 киловатта. Base Rotation. 1,5 ватта. 1,5 литра. Вот. Посмотрим, как он Quick Boil. Чайник от Tesco. Нормально, made in China, UK. Tesco. Все в Китае Tesco заказывают. Главное, чтобы в доме пробки не выбило из-за этих 3 киловатт. Так. Так. Какой-то предохранитель вот стоит. Ну вот такой чайничек. Так, а куда его подключить теперь неизвестно. Короткий шнурок очень. Не достает, да? Сейчас попробуем. Так, налил я воды сюда. Видно по уровню. Подключил розетку. Так, и включаем. 3 киловатта. Сейчас посмотрим, что оно выдаст тут нам. Не останавливаю.
нагрева. Отлично. Вот такой чайничек за 12 фунтов в Tesco.